Так, всем привет, друзья. Подвесил вот такое состояние Ниву. Сейчас вот покажу, что за стук, короче, идет. Я не знаю, откуда-то из коробки стучит. Так вот все работает нормально, сцепление отпускаешь. Вот пошел шум какой-то. И чуть-чуть есть. Во. Слышно, да? Кулис вот чуть-чуть нажимаю. Сейчас вторую скорость. Первая. Что за стук идет? Непонятно. Идет откуда-то со стороны. Зевс еще тут бегает. С коробки откуда-то идет стук, короче. Может, есть у кого какие мысли? Нейтраль убираешь, нормально все. Может, кто сталкивался с такой проблемой, подскажите. Вот. Буду сейчас с ней разбираться. С бафиком. Все, закончил. Братан помог. Спасибо ему. Собрал. Тен. Прошел техосмотр сегодня. Ну вот как-то так.